Привет! Меня зовут Марина, и вы на канале Russian Language Club, канале о русском языке и все, что с ним связано. Русский язык флективный, что значит, что у него есть флексии. А флексии – это те самые префиксы, суффиксы и окончания, которые так не любят иностранцы, которые изучают русскую грамматику. Но если вы знаете значение и функции флексий, то русская грамматика не такая уж и сложная. В этом видео мы будем говорить про префикс «с» или «со». Мы посмотрим на значение префикса «со» в таких словах, как сойтись, съехаться, снести, сбросить, сорвать, сдуть и другие. Что же обозначает префикс «со» в русском языке? Давайте начнем. И первое – удаление с поверхности. Стереть, смыть, сбросить, сорвать, снести, сбить, смахнуть и другие. Зря ты сорвал цветы, лучше их было бы срезать. Сотрите надпись с доски. Дерево спилили, из него сделают дрова. Следующее. Движение сверху вниз. Снести, сбросить, согнать, спустить, сползти, слезть, съехать, спрыгнуть и другие. Осторожно, с крыши сбрасывают снег. Не торопись, не сбегай с горы так быстро. Лифт спустился на первый этаж. Следующее – наделение признаком. Сжалиться, сгладить, снизить и другие. Начальник приказал снизить расходы на производство. После разговора с ребенком адвокат решил сжалиться. Следующее. Соединение. Движение с разных сторон в одну точку. Сдвинуть, скрепить, составить, связать и также с глаголами движения. Сойтись, съехаться, сходиться и другие. Канал соединяет две реки – Волгу и Дон. Как ты думаешь, можно ли склеить вазу? На конференцию съехались представители разных стран. Следующее – совместность чувств, действий, помощь. Сочувствовать, сострадать, сопереживать, соболезновать. Читатели сопереживают главному герою. В этой стране сосуществуют разные религии. Следующее. Взаимное действие. Списаться, сговориться, созвониться, сдружиться и другие. Я сейчас не могу говорить. Созвонимся вечером. С ними трудно сдружиться. Они любят поворчать. Далее. Точное воспроизведение оригинала, то есть копирование. Срисовать, списать, скопировать. На экзамене нельзя списывать. Художник очень хорошо срисовал портрет с оригинала. Следующее. Движение туда и обратно. Сплавать, сбегать, сходить, съездить. Подождите меня, я быстро схожу в магазин и вернусь к вам. Летом мы съездили к бабушке в деревню. Следующее. Расход, повреждение чего-либо. Сносить, сгнить. Кажется, бананы уже сгнили. За год я сносила свои любимые туфли. Еще. Однократное действие. Сболтнуть, сглупить, схитрить, согрешить. Она случайно чуть не сболтнула наш секрет. Может, я смогу схитрить на экзамене? Не получится. Я просто не умею хитрить. И еще. При добавлении к существительным образуются существительные со значением общего участия в чем-либо или даже общей принадлежности к чему-либо. Автор, соавтор, житель, сожитель, беседа, собеседник, бутылка, собутыльник, владелец,
совладелец. Ну и в конце давайте еще несколько идиоматических выражений с префиксом «со». Сбивать с ног, что значит нечаянно или нарочно толкнуть так, чтобы человек упал. Стирать, стереть из памяти, что означает забыть что-либо, перестать помнить о чем-либо. Не сводить глаз с чего-либо или с кого-либо, что означает смотреть пристально, не отрываясь, и даже почти не моргать. Сходиться, сойтись во взглядах, во вкусах, в мнениях. И это означает думать одинаково, иметь одинаковую точку зрения или оценивать что-либо одинаково. Вот и все. Мы с вами разобрались с основными значениями префикса «со» в русском языке. Если остались какие-то вопросы, то пишите их в комментариях. И еще подписывайтесь на канал Russian Language Club. Давайте дружить, общаться в социальных сетях. Пока-пока. До скорой встречи.